своей дорогой, Ты Сталкер. ушел на территорию подконтрольную долгу. Любая попытка нападения на наших людей будет караться смертью. Ветеран, мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги Проходи, не мирным людям. задерживайся. Не тормози, мужик. Как оно? Моя информация... Привет! Да-да. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуй. Да-да, я...
Здравствуйте. Всегда рад видеть нового человека в нашем бункере. Первый говорит, брешут все по поводу радиации. Я тут уже фиг знает сколько сижу. И хоть бы. Точно, врут собаки. Хотя он Вот такое знает кто? Трое сталкеров делятся советами. Один говорит, я себе... Не тормози, мужик. Ну что, Моя дружище, информация может тебе как она? пригодиться. Ну, за общее дело.